Валентинка. А вы знаете, что за праздник День Святого Валентина? Да! -а -а! Это праздник любви и дружбы. В этот день люди дарят друг другу Свои сестра сердца, улыбки И добрые пожелания. Поэтому мы сегодня будем с вами веселиться, Смеяться, петь, шутить, играть, весело играть. Я предлагаю открыть и начать наш праздник э, станция, которая называется Вальс Дружбы. Правда, Валентинка? Да. Я приглашаю группу Ромашечки, э, группу Бардинок, девочки 8 человек и мальчика 2 человека. Сюда, Валентиночки, выходите, пожалуйста. Мальчики берут Валентиночку за ручки. И группа ромашечка, мальчикам 8 человек. И девочек 10. Если нет, поменяемся. Выходите, не бойтесь, не стесняйтесь. Мальчики берут за круг за ручки. как вы танцевали? Мальчики, мальчики круг за ручки. Вот, берите, мальчики. Девочки подошли сдали, положили руки на плечи. Девчоночка еще есть девочки. сюда. Сашка. Сюда, девочки. Саша, иди сюда. Саша, Саша, иди сюда. Алиса, Саша, иди сюда. Вот сюда, подожди. Ты не хочешь? Не хочешь? Положили плечики на ручки. Да, Не бойся. Да, и да, да, еще одна девочка нужна. Да, Пойдем, Нас. и да, еще да, одна девочка. Да, девочки, еще да, одна девочка. Да, Саша, да, девочки. Да, да, все, у нас мальчики да, и все да, девочки. А теперь повернулись друг к другу мальчики и сказали «Привет». Открыли ручки и взяли за ручки. И улыбнулись друг к да? И все, вместе. те, которые у нас остались, и те, которые у нас там и есть. этой страной жестокий человек, которого звали Клавдий. Клавдий очень любил воевать, а своим солдатам запрещал жениться. А этот Валентин, который священник, он тайно венчал своих возлюбленных с их кавалерами. Вот такой праздник. С, этого, с того момента и пошел праздник, возник День Святого Валентина. Поэтому мы сегодня празднуем и веселимся. А скажите, пожалуйста, а где у нас живет любовь и доброта? Сердце. А где у нас сердце? С какой стороны? Сердце. С левой стороны у нас сердце, да? А вы знаете, как бьется человеческое сердце? Да. Знаете? А я вам громко покажу, как же оно бьется. Послушайте, пожалуйста. Вот так бьется человеческое сердечко. Если сделать очень-очень громко. Маша. Услышали? Не испугались? А если сердце человека бьется, значит человек любит, да? Если сильно бьется, любит, значит он любим. Мамой, папой, бабушкой и всех родными, кто вас любит. А еще любит друзья, правда? А кого вы больше всего любите? Скажите, пожалуйста. А еще кого? А еще кого? Спасибо за ответ. Замечательно. Если вы любите, любят и вас. А значит, это и вас. А еще вас любят сказочные герои. Ой, сегодня такой хороший день. Сегодня день святого Валентина. Ко мне в гости должны прийти дети из садика малятка Я хочу испекти им праздничный торт. Вот садище. а еще. Я еще не делал. Что-то я забыл. stop готовый. этих необузданных мышат. Это дружба. Знаете, сколько раз я пробовал, говорил им, ребята, давайте жить дружно. Но ну, ничего не помогает. А вот давайте сейчас и перевоспитаем, и научим их, и научим их дружить. А что будем делать? Давайте с вами поиграем. Давайте, ребята, хотите поиграть? Да! А вы будете собирать сердечко с мышками. Договорились? Да! ちょっ 对啊。